Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на песке на такую тему. Что сейчас происходит у вас за спиной, а вы не видите и не знаете? Загадайте, пожалуйста, на себя. Пусть нужная и важная информация вам, мои дорогие любимые, обязательно откроется. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Угу. Так. А вот здесь человека показывают, который плохое задумал. Это мужчина, и он задумал что-то очень и очень плохое. Это вы очень вовремя зашли на эту отсыпку. Тому человеку ваша вещь нужна будет, какая-то ваша вещь для какого-то то ли обряда, то ли для того, чтобы вас подставить, например, как это, улики оставить, да? Говорят, улики оставить, след. А мужчина крутиться вокруг вас будет просить что-то у вас. Вот дай мне что-то, да, дай. Если не дадите, то сам попытается забрать. Мужчина буквально не сегодня-завтра объявится. И вот прям такой назойливый, настойчивый, крутится и крутится. Знаете, вот прям вам захочется, чтобы он поскорее ушел. И вы будете готовы выполнить его просьбу, но просьбу выполнять нельзя. Ничего не давайте, ничего. И смотрите, чтобы он сам ничего у вас не забрал. Либо обряд какой-то будет проводить, либо вот подставить вас захочет. Понимаете? И так можно прочитать. Мне не нравится то, что я вижу. Очень дурное этот мужчина в голове содержит и в сердце дурное содержит. Ну, допустим, если вы женщина, и этот мужчина будет крутиться, то 100% приворот хочет на вас делать. Привязку, приворот, присушку. Вот, ну, пойдет, да, на такие меры, лишь бы вот, пусть нечестным путем, пусть магическим, но чтобы вы были его, чтобы вы были послушная, ручная, чтобы он мог творить с вами все, что там ему в голову придет. Да? Самые желания такие извращенные реализовать. И если вы мужчина, то точно захочет вас подставить. Точно, вот 100%. Подставить, оболгать, предать на вас все свои, вот как там, косяки повесить, да. А может, таким образом вы как конкурент, и человек вас устранит. Ну, от себя отведет, на вас наведет, и еще и устранит, получается. Ой, мои хорошие, будьте повнимательны. У вас вот ближайшие 2 дня очень критичные. Он точно появится. И точно что-то будет просить. И прям вот круги наматывает, как назойливая такая муха, да. Прям хочется чем-то стукнуть его, прогнать. Ну, повнимательнее, чтобы ничего ваше не забрал. И ни в коем случае не фотографируйтесь. Если он скажет, вот там, хочу твою фотографию, давай сделаем селфи. Девочки, ни в коем случае. Иначе точно сделает на вас приворот, либо привязку. Даже если не сработает, да, не каждому дано делать, и не на каждого ложиться. Но с другой стороны, это же может еще и порчи лечь, понимаете? Оно вам надо, чтобы кто-то что-то над вашей фотографией делал, проводил. Я думаю, что вам это не надо. Вот, будьте повнимательнее. Дальше. За вашей спиной, видите, 3 человека о чем-то договариваются. Либо они что-то хотят от вас скрыть, утаить, либо они хотят вот что-то сделать, да, но чтобы вы об этом не узнали. Опять же, да, это скрыть, утаить. Это могут быть близкие люди, это могут быть родственники. Вот что-то они там задумали, молчат, как партизаны молчат. Как только вы выходите, они начинают шушукаться, да, решать вопрос. Может, они в какие-то проблемы попали, да, и стоически, героически молчат, чтобы вы, не дай бог, не узнали. Но тут 3 человека именно показано, 3. У них
у них вот то, что они задумали, оно точно не получится. И из проблем, если это проблема, они точно сами не выпутаются. Вот. Чем быстрее вы узнаете о том, что проблема случилась, тем быстрее вы поможете все исправить. Только лишь вы можете все исправить. А если мы говорим о каких-то, ну, вот таких задумках, да, вот люди задумали, хотят в обход вас делать, мало того, что не получится, так еще и в проблемы вляпаются. Вот и мне идет именно такая информация. Дальше, мои хорошие, вот здесь показывают, что человек какой-то добра не помнит. Ну, буквально не помнит добра, да, вы очень много хорошего сделали для этого человека. Вы там помогали, спасали, выручали, поддерживали, да. Что-то делали, много раз делали. Это не разовая какая-то ситуация. Много раз вы оказывали всестороннюю поддержку человека. Но этот человек добра вообще не помнит. Прям, знаете, как память стирает ему. Каждый раз, когда вы что-то хорошее делаете, человек вас благодарит и тут же стирает себе память. И вы знаете, еще такой момент, что этот человек, вот вы, скорее всего, либо рассчитываете на этого человека, ну, либо, может, и не рассчитываете, но думаете, что, ну, мы же в хороших отношениях, да, я же, ну, как-то участвовала в жизни этого человека. А вот вам нужно знать, что человек добра не помнит. То есть вдруг вы захотите обратиться, либо, ну, как-то понадеетесь на этого человека, человек просто умоет руки и скажет, что ой, нет, там не могу, не хочу, не буду, у меня своя жизнь, у меня свои дела. И это может стать для вас таким болезненным разочарованием. Ну, прям, знаете, аж физическую боль будете ощущать. Не тому человеку вы помогаете, не на того человека вы надеетесь. Мои хорошие, это очень и очень некрасивое поведение, но для человека это база, это его либо ее норма. Брать с удовольствием, а вот что-то взамен давать, либо ну, просто хотя бы там поучаствовать, человек никогда на это не пойдет. Там будет 1000 отмазок, либо такая вот, знаете, жестокая реальность. Человек скажет, я не хочу, да, я не буду. Вот как-то так может сказать. Поэтому помогайте тем, кому надо помогать. И имейте в виду, что есть такие люди в вашем окружении, которые добра совершенно не помнят. Не помнят, забывают, а при этом не стесняются каждый раз к вам обращаться. Угу. Дальше. Мужчина и женщина очень сильно ругаются из-за вас. Ну прям там ужас какой-то, Армагеддон у них происходит. В доме крыша прям подпрыгивает. Из-за вас ругаются. Женщина что-то говорит против вас, а мужчина наоборот вас защищает. Может быть это, ну не знаю, ваш муж и его мама. Может быть, это ваш бывший, либо просто какой-то знакомый мужчина, а женщина у него там невероятно ревнивая, постоянно вот к вам именно ревнует. И вот они из-за вас ругаются. То есть ваше имя просто вот постоянно упоминается, и вот можно сказать, что в суе упоминается, да, потому что стоит ор, стоят там маты, обвинения, угрозы какие-то, да, и они вот постоянно ругаются, да. Если вам там часто икается, либо у вас там часто краснеют уши, щеки, шея, руки могут краснеть, это все они, это вот эта сладкая парочка. Может быть, у них такой стиль в отношениях, постоянно ссориться и мириться. Ну, либо ваша свекровь явно вас недолюбливает, а ваш супруг вас, наоборот, защищает. Ну, либо парень, да. Вот, ругань стоит, крыша прям поднимается. Ругаются, конечно, они жестко. Ну, что есть, то есть. Дальше, мои хорошие. Вот здесь с левой стороны показывают интерес к вам какого-то нового человека. Да? Для вас это новый человек. И с этим человеком вы не имеете близкого знакомства. Может, как визуально друг друга видели, ну, либо вас могли представить друг другу, но так, чтобы вы там долго общались, либо близко общались, я не вижу. И вот мне идет, что этот человек про вас очень много этих справок наводит, да, собирает информацию, буквально вот целую эту накопал историю вашей жизни. Человек этими своими действиями на самом деле кидает тень
на вашу репутацию, да, то есть у вас с этим человеком ничего нет, но этот человек ходит и у всех про вас спрашивает. Ну и понятно, что люди начинают додумывать, что ага, если он ей интересуется, если она им интересуется, значит там что-то происходит, значит у них есть какие-то отношения. Если вы человек, у кого есть жена либо муж, то это может стать, ну, таким прям серьезным проблемным моментом, потому что информация, ну, есть же доброжелатели, да, информация дойдет до вашего супруга либо супруги, и тут могут быть неприятности. Хотя вы ни при чем, вы ничего не делали, вам и в голову не приходило, что кто-то ходит и на вас собирает информацию, да, что кто-то о вас расспрашивает. Вот, имейте это в виду. И, конечно, как-то нужно вам будет правильно реагировать, да, на то, что происходит. Ну, допустим, если вашему супругу расскажут, что какой-то мужчина вами интересуется, вы должны спокойно и лаконично объяснить, что я не знаю этого мужчину, мы с этим мужчиной вообще там плохо знакомы, не знакомы, и я тут ни при чем, что он ходит и собирает про меня информацию. Да? Вот. Не ругаться, не психовать, а просто спокойно объяснить. И то же самое, если вы мужчина, и вашей жене расскажут, что вот какая-то женщина вами интересуется, тоже спокойно объясните, что я тут ни при чем, я не знаю вообще, о чем речь идет. Там, ты у меня одна, единственная, и ни на кого другого я не смотрю. Если у вас нет отношений, это тоже может бросить тень на вашу репутацию, да? Потому что человек настолько прям, знаете, вот детально о вас расспрашивает, что людям кажется, что у вас явно какой-то вот, ну, любовный роман, наверное, да, либо у вас какие-то там тайные отношения, либо что-то еще происходит. Вот. Будьте к этому просто готовы, да, что это может всплыть. Дальше, мои хорошие. Здесь показывают систему, которая плохо работает, либо сломанная система, да, вот как механизм, который не функционирует так, как задумано. Есть, ну, какие-то проблемные моменты, да, которые не позволяют нормально функционировать. И, скорее всего, вы столкнулись с этим. Система не сработала, и пошел какой-то сбой, и из-за этого образовался застой. Вы ждете, да, вы ждете, когда решится вопрос, вы ждете, пока вам ответят на ваше обращение, либо там на вашу жалобу ответят. Отвечать никто вам не будет. Здесь нужно идти и разносить эту систему в хлам. По-другому ничего не поможет. Вас будут футболить, вас будут игнорировать, вам будут давать там 1001 отписку стандартную, что типа мы тут ни при чем, это вы сами виноваты, да, и вообще не приходите и не трогайте нас. Здесь нужно поднимать вопрос на более высокий уровень, и должна быть огласка и резонанс. То есть здесь все методы хороши. Вы можете писать жалобы в вышестоящие инстанции, организации, вы можете обратиться, допустим, там, в всякие там новости, да, там журналисты, новости. Вы можете обратиться к известным блогерам, потому что, ну да, бывают прецеденты, блогеры помогают. И вы можете о своей проблеме вот делиться, допустим, в интернете. Да? Ну, не надо никого обвинять, вы просто описываете, что произошло конкретно, да, как вас там футболят и как ваша проблема не решается, вот как вы застряли. Да? Никого не обвиняйте, не надо писать там имена, фамилии, просто можете написать, какая организация, и вот опишите, что с вами случилось. И попросите пользователей сети вас поддержать, сделать репосты, да, чтобы о вашей проблеме как можно больше людей узнало. Вот это поможет. Если ничего не делать, то ничего и не решится, к сожалению. Сломанная система, либо какой-то вот сбой в системе, да, ничего не работает. И вы не добьетесь. Если просто будете сидеть и молчать, ждать, ничего не добьетесь, ничего не решится. А если вот действовать, как я описала, тогда процесс будет перезапущен, и ваш вопрос решится, и решится достаточно быстро. Вот вы должны об этом знать. Дальше, мои хорошие, показано, что у плохих людей ничего не получается. Ничего не получается. И они вот буквально посыпают голову пеплом, проклиная все на свете, ну и вас, конечно, что вот у них ничего не получается. А люди распространяют о вас слухи и сплетни о том, что вы
пользуетесь чьей-то благосклонностью, что за вами кто-то стоит, либо что вы и сами что-то такое делаете, да, что буквально там негативом ложится на других людей. То есть дойдет до вас такая информация, вам ничего с этим делать не надо. Эта информация – это ваша защита от дураков. Чем больше людей об этом узнает, тем больше глупых людей не подумают, да, либо передумают вам вредить. Да? То есть вот глупый человек, он на то и глупый, что у него там 3 извилины и те в каком-то недоразвитом состоянии. Вот эти люди поверят, скажут: ага, значит, за ней кто-то стоит, значит, ей кто-то покровительствует, значит, что она может что-то плохое сделать, да, лучше с ней не связываться, лучше обходить ее 10-й дорогой. Люди, которые нормальные, адекватные, более-менее как разумные, да, эти люди, конечно же, в эту ересь не поверят, да, посмеются и дальше пойдут, никто даже внимания не обратит. То есть, да, это защита от дураков, от тех, кто вот по глупости, по дурости там думает вам навредить, либо захочет, может быть, в будущем вам навредить. Вот эти сплетни – это ваша защита. Я бы на вашем месте еще бы их немножечко взгрела, эти новости, да, еще бы там что-нибудь добавила, либо сказала: да, конечно, за мной там стоят, не знаю, там президент, да, за мной стоит премьер-министр, за мной стоят там какие-то бандиты, да, ну просто в шутку, да. Немножко так подогрела бы, чтобы еще больше боялись и чтобы прям точно не передумали к вам соваться. То есть это в ваших интересах. Ну, иногда сплетни, видите, очень выгодными бывают, да, помогают. Защита от дураков показана. Да. Не расстраивайтесь, если что-то такое про себя слышите. Наоборот, постарайтесь усилить, постарайтесь там что-то добавить, да. Там можете как-то многозначительно намекнуть, что: о, как вы узнали, а это же я скрываю, да, ну что-то такое придумайте. Поверьте, вам это не навредит, а наоборот поможет, да, защита от дураков у вас появится. Есть защита от порчи, от магии, а тут защита от дураков. Дальше, мои хорошие, вот показывают женщину, которая решила устроить вашу личную жизнь. Женщина, которая буквально берет на себя роль свахи, скорее всего, да, вот сводницы, свахи, либо как это правильно называется, хочет вас с кем-то свести, с кем-то познакомить. И если это не входит в ваши планы, то не соглашайтесь на какие-то поездки, на какие-то встречи, на какие-то вот якобы мероприятия, да. Там явно как ловушка вас туда заманивают, чтобы вас с кем-то познакомить, чтобы вас там вообще наедине с этим человеком оставят, все разбегутся и будет максимально некомфортно. И опять же, чтобы вы понимали, у вас и у той женщины абсолютно разные вкусы и взгляды на жизнь. То есть для нее там идеальный человек, например, это тот, кто, ну я не знаю, там пусть будет какой-нибудь ботан, да, либо женщина там, с пышными формами. А для вас наоборот, да, вы цените там, что вы цените? Цените умение там, быть веселым, активным, дерзким, да, поэтичным. Либо цените женщин с красивыми такими точеными фигурами. Понимаете, будет максимально некомфортно оказаться не в своей тарелке, вот в этих навязанной встрече, в навязанном общении. И еще же надо как-то выходить из этого состояния. То есть вы можете даже с этим человеком, кто сваха, кто сводница, еще очень сильно поругаться из-за этого. Вот. Переубедить эту женщину, что вам не нужны эти услуги свахи, не получится. Вот просто не получится. Там женщина упрямая. Вот. Вы можете отказываться, либо вы можете сначала соглашаться на встречу, а потом в последний момент отказываться. Да? Вот так вы можете поступать. И не надо с ней ссориться. Поймите, она не желает вам плохого, но ее методы вам не подходят, да? Либо ее варианты вам прям совсем не подходят. Вот это имейте в виду.
Потом будет жалко и то, что поссорились, и то, что время потратили. И, конечно, будет неприятно, что вот оказались на таком вот свидании вслепую, да. Ну, как бы наперед думаете, да, лучше не ходить. Лучше не ходить, избегать этого всего. Там, придумайте себе какие-то отмазки и этим пользуйтесь. Но не ругайтесь с этой женщиной, не ругайтесь. Она очень такая ранимая персона, еще и мнительная персона. Ну, не стоит оно того. Дальше. Вот здесь показан обман. Но обман какой-то, он для всех, да, вот всех обманывают. Вот в вашем окружении, либо родственники все обмануты, либо друзья все обмануты, либо на работе всех коллег, вот, сотрудников обманывают. Обман, который вы чувствуете сердцем. То есть вы сами себе объяснить не можете, да, что это за странное ощущение, но вы не верите. Да, вам что-то говорят, а вы такая, ну не верю, да, ну не прилипает эта информация ко мне. И получается, что вы одна, либо один против всех. Да, все поверили, а вы не верите. Вот смотрите, вы точно не ошибетесь, что вы не верите, а те люди будут до конца обмануты. И раскрыть этот обман, ну, там очень такой хитрый обман, мастерски сплетенный обман. Его не получится раскрыть, либо у вас как доказательств не хватит. И поэтому для вас такой совет: лучше молчать об этом. Молчать, но как бы свою линию гнуть, не поддаваться на этот обман. Там изощренный какой-то обман идет, а вы сердцем чувствуете, что это все ложь. Просто не поддавайтесь, будьте в стороне и не пытайтесь никого разоблачить, либо переубедить. Иначе рискуете, что люди против вас как-то восстанут, да? Либо вас будут считать каким-то, ну, не от мира сего, да, не от мира сего женщина. Вот, здесь нужно очень аккуратно действовать. Да, все раскроется, и да, люди будут обмануты, но вы можете остаться в стороне, да? Просто зная все заранее и просто придерживаясь своей политики, да, своего курса. К сожалению, тут, ну, как глобальный какой-то обман мне идет, да? Сложно сочиненный и изощренный. Такой, что прям вообще концов не найдешь. Но все раскроется. Дальше. За вашей спиной, ну, вот показывают, как чей-то, ну, муж, парень, возможно, любимый человек, да, назовем так, любимый человек, деньги на что-то копит, откладывает и откладывает понемножку, там какие-то небольшие суммы откладываются, но деньги копит, да. И если были какие-то моменты, и вы спрашивали, а где же деньги, как ты так быстро все потратил, и мужчина говорил, да, я потратил, не помню на что, либо там какие-то, может, там называл причины, я вижу, что он откладывает. И не спешите расстраиваться. Мужчина, скорее всего, вот как на какой-то отдых мне идет, откладывает. Может, вам путевочку купит, а может быть, путевочка будет общая для вас двоих, либо там семейная путевочка. Вот он себе поставил цель накопить деньги и на отдых потратить эти деньги, но не на свой отдых, да, это не себе лично, персонально. Это либо, ну, как на вас двоих, либо на вас конкретно, либо на всю семью. Вообще умничка, молодец. Ну, представьте, как это тяжело, да, если у вас общий бюджет, если он вам там зарплату отдает, да, как ему вот приходится бедненькому экономить, где-то там не допивать, не доедать, чтобы эту денежку отложить, чтобы сделать сюрприз. У него прям такая, знаете, немножко навязчивая идея сделать для вас сюрприз. Вот эту путевочку, да, приобрести, прийти и так торжественно подарить. Вот посмотреть, как вы будете там радоваться, как девочка маленькая, улыбаться. Вот очень хочется. Не думайте, что он на других женщин деньги тратит. Нет, такого я не вижу. Наоборот, ему хочется для вас приятное сделать. Да, не обижайте своего мужчину. Он у вас очень хороший, да, он решил вас порадовать и сделать вам сюрприз. Пусть будет так, да, пусть у него поскорее получится денежку собрать, пусть Боженька ему пошлет, да, чтобы он вас порадовал, ну и вместе с вами порадовался. Так, дальше. Тут чью-то подругу, скорее всего, показываю, да, либо подруга, либо родственница. Женщина. Вы знаете, я так скажу, как человек, она не очень хорошая, но вам
она верит, вам она доверяет, и вами она дорожит. Возможно, у вас в последнее время либо какие-то напряженные отношения, либо вас что-то смущает. Ну, я так скажу, да, вы не ошибаетесь, но эта женщина вам верит и вас точно не предаст, и каких-то проблем с ней у вас не будет. Так, мои дорогие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.